Коллеги, еще раз всех приветствую, всех очень рад видеть, слышать. Уже увидел много знакомых лиц в нашем сообществе. Рад, что действительно практики ВОР расширяются. Меня зовут Садых Ибрагим Агаларович, и я врач-отоларинголог. И сегодня я хотел бы поделиться темой храпа, в той мере, в которой нам позволяет время. Я подготовил небольшую презентацию. Я буду стараться соблюдать ее план, но иногда буду слегка отходить, раскрывая некоторые темы, которые не записаны в нем. Итак, мы потихонечку начинаем. Хочется начать с того, что из себя представляет храп. Для большинства людей, для большинства популяции храп – это на самом деле всего лишь звуковой феномен, который возникает вследствие колебания мягких тканей глотки, мягкого неба, язычка, и представляет из себя не что иначе, как просто звук. Наша сегодняшняя тема касается скорее не просто храпа, как звукового феномена, хотя это тоже важно, а скорее храпа как такого коморбидного состояния, включающего в себя целый комплекс различных осложнений, так называемый осложненный храп, ассоциированный с апноэ во сне, да, с задержками дыханиями или паузами во сне. Хочется начать с тех осложнений, которые могут сопровождать обструктивное апноэ сна. Их довольно великое множество, но я коснусь самых основных. В первую очередь пациент с храпом может пожаловаться, например, на снижение памяти. Такой неспецифический симптом, который, в общем-то, наверное, каждого пациента, кого спросить, будет ли у него характерен. Но снижение памяти – это не просто какая-то минимальная забывчивость, а действительно неспособность не просто запомнить какие-то цифры, а забывать действительно настоящие социальные ситуации, например, забыть выключить утюг, забыть выключить газ, забыть сходить на работу. Такие немножко пограничные с болезнью Альцгеймера. Храп часто осложняется инсультом. Порядка 70% людей, которые когда-либо переносили инсульт, страдают апноэ сна. Гипертоническая болезнь. Свыше 35% людей, которые имеют обструктивное апноэ сна, страдают от гипертонической болезни. На сегодня гипертоническая болезнь – это артериальное давление, которое выше 100-135 мм ртутного столба, что касается систолического давления, и выше 85, что касается диастолического давления. Ранее эта граница проходила по уровню 139 мм ртутного столба. Сейчас, насколько мне известно, эти рамки чуть-чуть меняются. Также диабет является довольно частым сопутствующим, диабет второго типа, осложнением и болезнью, связанной с обструктивным апноэ сна. И еще до конца не ясно, что к чему приводит. Также депрессия может быть тем симптомом, тем диагнозом, который сопутствует таким пациентам. Различные нарушения сердца, прежде всего это стенокардия, стабильная, нестабильная, либо инфаркты миокарда, которые повышаются у пациентов с апноэ сна более чем в 2 раза. Также имеются риски, повышаются риски различных ДТП, если у пациента есть обструктивное апноэ сна. Все мы знаем, что большая часть страшных аварий, которые связаны с засыпанием за рулем, происходит ночью, примерно в 4 часа утра. Люди, которые не высыпаются, начинают в этот период засыпать. Параллельно это связано с повышенной активностью блуждающего нерва. Также повышается риск различных ситуаций, связанных с работой. Кроме того, что нарушается техника безопасности, поскольку теряется концентрация на работах, связанных с повышенным риском травматизации.
тоже такое возникает. Следующий слайд, если можно. Редко пациент, который обращается к нам, скажет, что у него есть апноэ. Есть определенные симптомы, которые нас в этом будут настораживать. Я их перечислю. В первую очередь это чрезмерная дневная сонливость. Это засыпание в общественном транспорте. Рядом с каждым из нас в метро сидел пассажир, который засыпал буквально на нас, облокачивая свою голову. Это могло происходить днем. Такой пиквиковский синдром. Кроме всего прочего, громкость и частота храпа тоже говорит о том, что этот храп может быть осложненный. Эпизоды, связанные с остановкой дыхания во сне, но чаще всего пациент сам такого не замечает. Это надо спрашивать обычно у партнера. Частые ночные пробуждения, связанные с посещением туалета, либо, например, желанием поесть. Неосвежающий сон по утрам. Люди встают утром, и независимо от того, сколько они проспали, 8 часов, 12 часов или 15 часов, этот сон их никогда не освежает, поскольку если брать их полисомнографию, то получается, что качественный сон составлял менее половины от их общего количества сна. Сон имеет несколько стадий глубины и две фазы: быструю, медленную фазу и 4 фазы глубины. Пациенты с апноэ сна вследствие повышенной гиперкапнии крови не уходят, не углубляются в третью и четвертую фазу сна, которая, собственно, является основной для отдыха, формирования долгосрочной памяти и накопления сил для последующего дня. Частые похождения по маленькому в туалет тоже могут быть признаком того, что у взрослого человека есть апноэ. В случае у детей НРС является одним из симптомов, который может указывать на апноэ сна. Следующий слайд. Не вижу слайд, Тамара. Слайда нет, я расскажу. Существуют определенные факторы риска, которые касаются обструктивного апноэ сна. В первую очередь это анатомические аномалии. Чаще всего анатомические аномалии связаны с верхним отделом дыхательных путей. Ага, опять видно. Спасибо. Если можно, следующий слайд. Спасибо. Анатомические аномалии, которые приводят к повышенному риску апноэ сна, связаны с патологией верхних дыхательных путей. Если брать сверху вниз, то мы начинаем с носа. Да, увеличенные, гипертрофированные, неадекватно сокращающиеся нижние носовые раковины, искривление перегородки носа, носовые полипы, нарушение функции клапана носа или их комбинация. Что касается уровня гортаноглотки, здесь можно выделить большой длинный язычок мягкого неба, гипотонусное мягкое небо, увеличенный размер небных миндалин. Причем не так важна степень гипертрофии, сколько симптомы, которые они приводят. Если касается нижнего отдела гортани или корни языка, то это прежде всего увеличенная язычная миндалина, флотирующая над гортанью, либо концентрическое сужение горла, когда происходит комбинация увеличенных небных миндалин, сниженного тонуса мягкого неба и большого корня языка. Генетические факторы также имеют свою роль. Прежде всего, это различные аномалии развития верхней и нижней челюсти. Медикаментозные события и алкоголь в том числе влияют на возникновение апноэ. Все препараты из группы седативных, либо антипсихотиков, либо алкоголь снижают тонус мышц, гладкомышечных клеток,
и тем самым повышают вероятность апноэ сна. Ко всему прочему, здесь добавляется избыточный вес. Да, люди с ожирением первой, второй и третьей степени намного чаще страдают от апноэ сна. Также есть определенная гендерная или половая принадлежность и возраст. Мужчины достоверно чаще страдают от апноэ сна, нежели женщины. Следующий. Какие у нас есть способности и инструменты в качестве оценки тяжести или подтверждения апноэ сна? Прежде всего, это подробно собранный анамнез, где пациент нам укажет ранее сказанные симптомы, перечислит. Во-вторых, это физикальный осмотр с обязательным расчетом индекса массы тела, когда мы можем выставить наличие или отсутствие предожирения или какой-то степени ожирения. Кроме всего прочего, мы, как отоларингологи, можем проводить исследования верхних отделов дыхательных путей с помощью фиброскопии. И еще один метод, которого мы коснемся позже, это исследование сна и исследование верхнего отдела дыхательных путей с помощью эндоскопа в период седации, так называемая DISE или слип-эндоскопия. Следующий. Кратко коснемся некоторых моментов лечения. Здесь на данном слайде представлен принцип работы CPAP-аппарата, который, если его расшифровывать, создает длительное повышенное положительное давление верхних отделов дыхательных путей. По сути, можно сказать, что это определенного рода насос, который заставляет воздух проходить более сильнее через дыхательные пути, тем самым поддерживая несмыкание дыхательных путей. CPAP является основным методом терапии у пациентов с средне-тяжелым и тяжелым обструкцией апноэ сна, но основная проблема, с которой мы сталкиваемся, это низкая комплаентность пациентов на такой терапии. Порядка 30-40% пациентов, которые используют CPAP, от него отходят. Возможно, это связано с тем, что это не очень удобный аппарат, он может быть иногда шумный, довольно дорогой по стоимости, и есть определенные события, например, хронический ринит, обусловленный CPAP-терапией, когда избыточное прохождение воздуха по носовым путям создает их раздражение, сухость в горле, боль в горле. Кроме всего прочего, CPAP-терапия не будет эффективна в случае нарушения, например, выраженного нарушения носового дыхания, поскольку один из залогов успешной CPAP-терапии – это хорошая проходимость дыхательных путей. Следующий слайд. Большую популярность имеет и не меньшую эффективность различные устройства, внутриротовые устройства для того, чтобы выдвигать нижнюю челюсть вперед. Они, как правило, представляют из себя капы, которые готовятся либо индивидуально, либо существуют стандартные капы. Стандартные капы также бывают настраиваемые или не настраиваемые. Их основная задача – выдвинуть нижнюю челюсть вперед, тем самым освободив область гипофарингса. Самую высокую эффективность такие устройства имеют у пациентов с гипертрофией язычной миндалины, прежде всего, и у тех пациентов, у которых имеется концентрическое сужение дыхательных путей. Нередкая ситуация, когда имеется комбинация этих аппаратов. CPAP-терапия может использоваться параллельно с внутриротовыми устройствами. Проблема внутриротовых устройств прежде всего состоит в том, что они не позволяют физиологично смыкаться зубному прикусу и могут нарушать функцию височно-челюстных суставов.
приводя к головным болям или проблемам с зубами. Следующий слайд. Возможно, одной из главных ролей в лечении пациентов с обструктивным апноэ сна является модификация образа жизни. Прежде всего, мы говорим о похудении. Во-вторых, мы говорим о наличии физической активности. В-третьих, мы говорим о прекращении курения и употребления алкоголя как минимум перед сном. Также одним из факторов является позиционная терапия храпа, то есть когда пациент избегает нахождения в какой-то одной позиции во время сна. Часто храп и апноэ сна обусловлены нахождением на спине во время сна, то есть позиционно ассоциированное апноэ сна, которые лечатся позиционной терапией. Используются различные устройства, которые не позволяют пациенту долго лежать на спине. Если говорить о простых вещах, это буквально мяч, который привязывается определенным образом к грудной клетке и не позволяет вам переворачиваться на спину. Следующий. Здесь мы касаемся немножко хирургии апноэ сна. Хирургия апноэ сна показана всем пациентам, которые не комплаентны в плане использования СИПАП-терапии и у которых есть нарушение носового дыхания, которое не позволяет им пользоваться СИПАП-аппаратом, либо это желание пациента. Любой этап может быть применен. Единственное, надо отметить, что слишком тяжелый уровень апноэ сна в многих рекомендациях является противопоказанием к хирургическому лечению, но с другой стороны, на самом деле, одним из показателей неэффективности хирургического лечения храпа является скорее индекс массы тела. То есть ожирение 2 и 3 степени даже при коррекции структур верхнего отдела дыхательных путей не всегда может являться гарантией того, что это будет эффективно. Кроме того, сам звуковой феномен храпа может у пациента пройти, при этом апноэ остаться, либо даже ухудшиться. Хирургия храпа имеет много осложнений и много разновидностей и терпит в данный момент революционные изменения. То есть то, как лечили 15 лет назад храп хирургическим путем, совершенно отличается от того, как сейчас происходит. Этого мы чуть позже коснемся. Важным является диагностика. Перед тем, как идти на операцию, мы должны иметь объективные данные о состоянии дыхательных путей и качестве сна пациента. Поэтому полисомнография является золотым стандартом, но в существующих реалиях это не всегда доступно. Полисомнография проводится в лаборатории сна. Сегодня у нас есть возможность использовать различные девайсы, которые частично, может быть, уступают полисомнографии, но их возможно проводить у себя дома. Они, как правило, оценивают все те же показатели, что и полисомнография, кроме ЭКГ и энцефалографии. То есть мы не оценим глубину сна. Это не даст нам возможность выявить так называемое апноэ, связанное с быстрым движением глаз, да, апноэ быстрого сна. Но этого будет достаточно, чтобы выявить тяжесть. Этого будет достаточно, чтобы выявить позиционный апноэ сна. Этого будет достаточно для осуществления контроля храпа, эффективности лечения. Так называемый кардиореспираторный мониторинг, который из себя представляет браслет, который надевается на 1 или 2 пальца. Параллельно он измеряет пульс, наполненность пульса, концентрацию кислорода. Некоторые измеряют концентрацию углекислого газа и положение тела. Также важно являются DISE или слип-эндоскопия, которую мы проводим во сне. Это исследование, которое проводится в операционной с помощью анестезиологического пособия. И сегодня в мире существует 2 основных метода проведения этого пособия. Это использование
пропофола, либо использование Дексдора. Основную, в общем-то, нишу заняло исследование с использованием пропофола. Исследование занимает 15 минут, и оно неинвазивное, обязательно регистрируется на видео, для того, чтобы в дальнейшем выставить по определенным критериям, критерии ВОД, о них мы, возможно, коснемся позже. По этим критериям мы выставляем уровень обструкции, степень обструкции и планируем лечение. То есть какой вид хирургического лечения данному пациенту будет эффективен или неэффективен. Или этот пациент, например, при концентрическом сужении должен использовать СИПАП-аппараты. Следующий слайд. Хирургия носа или назальная хирургия используется на сегодняшний день не так часто, как ранее. Я помню, что когда я учился, нас уверяли в том, что нарушение носового дыхания обязательно является чуть ли не важнейшим компонентом апноэ-сна. Но сегодня мы знаем, что это не совсем правда, хотя и это важный аспект. Когда возникает вопрос, как оперировать пациента, первым этапом проводить назальную хирургию или проводить симультантную операцию на дыхательных путях, то здесь нет каких-то четких критериев. Врач должен осознавать, что операция, проведенная одновременно на носовых структурах и в горле, будет тяжелее переноситься пациентом, будет повышенный риск того же апноэ, вплоть до летального исхода. И нужно будет использовать различные препараты, которые снижают болевую чувствительность, да, обезболивающие препараты. И если вы, например, удалили пациенту небные миндалины, то это довольно болезненная операция, а у него параллельно не дышит нос, и вам нужно его обезболивать, то вы ограничены в применении НПВС. Вы не можете назначить их большую концентрацию, потому что они снижают свертываемость крови, и вы можете получить, как послеоперационное осложнение, кровотечение из тонзиллярной ниши. И в большинстве случаев эти два этапа надо разделять. Первым этапом назальная обструкция разрешается, и лишь вторым этапом после этого хирургия глотки. Что касается хирургии мягкого неба, существует в данный момент великое множество таких методов. До сих пор существуют некоторые клиники, которые предлагают отрезать язычок с помощью коагулятора и тем самым вылечить ваш храп. Надо сказать, что это профанация, это мошенничество, это не профессионализм. Сегодняшняя хирургия храпа не предполагает иссечения, как минимум толще язычка мягкого неба. Допускается иссечение его слизистой, гипертрофированной, травматизированной от храпа, но не самих мышц. Следующий этап. Хирургия основания или корня языка, которая в данный момент заключается в использовании, прежде всего, холодной плазменной хирургии, да, если мы говорим об этом. Реже радиоволновой хирургии. Метод не сильно отличается от, например, той же вазотомии, когда вводится непосредственно рабочая часть инструмента в нишу миндалины языка и проводится его коагуляция. Следующим этапом являются, при неэффективности всего предыдущего, операции, направленные на выдвижение нижней челюсти, и операции, связанные с подвешиванием подъязычной кости. Вот на слайде демонстрируется как раз одна из операций, которая заключается в резекции кости нижней или верхней челюсти, установке титановых сплинтов, их фиксации. Это травматические болезненные операции, которые, наверное, рассматриваются одним из последних. Самый последний среди оперативных вмешательств при лечении апноэ сна является трахеостомия. Можно следующий слайд? И следующий. Трахеостомия является последним этапом
направлены на лечение таких пациентов, когда все другие методы неэффективны, и та самая СИПАП-терапия может проводиться непосредственно в трахеостому при необходимости, если у пациента присутствует нарушение работы колец трахеи. Но это большая редкость, и можно слайд назад. За рубежом, не знаю, насколько в России это развито, по моим сведениям не очень, но в США проводится имплантация стимулятора подъязычного нерва, который показал свою высокую эффективность у пациентов с концентрическим апноэ сна, то есть концентрическим западением дыхательных путей. Этот стимулятор вводится подкожно, склоняется пациента, включает во время сна, и по пробуждении с помощью кнопки он просто выключается. Следующий слайд. Еще один слайд. Вопросы-ответы. Я коснулся базовых ситуаций во время своей лекции. Скорее, это для врачей общей практики. Попробовал рассмотреть основные варианты операций. Поэтому наверняка у вас сохранились какие-то вопросы. Они, скорее всего, будут за рамками этой презентации, и я постараюсь на них ответить, основываясь на своем опыте, на опыте коллег. Тамара, передаю слово вам. Есть ли какие-то вопросы у слушателей? Тамара, передаю слово вам. Сообщите нам, есть ли у коллег какие-либо вопросы по презентации или по теме храпа. Да, я говорила все это время, думала, что меня слышно. Хотела поблагодарить вас в первую очередь за содержательную презентацию. Уверена, что наши слушатели узнали много нового, почерпнули что-то, сформировали целостную картину терапии и диагностики храпа. И, наверное, первые пару вопросов я адресую вам от себя, но, возможно, этот вопрос поможет как-то составить более полную картину Да, на вашем опыте. Да. Вопрос связан с вашим личным опытом ведения таких пациентов. Вообще, насколько часто люди обращаются к лору с вопросами храпа, нарушением сна? Это крайне частое обращение, практически примерно 30% взрослой популяции и, наверное, не менее детской популяции имеют эту проблему храпа, но часть из них имеет простой храп, неосложненный, и меньшая из них часть имеет апноэ сна. То есть это одна из самых распространенных причин обращения на сегодняшний день. И надо сказать, что не только отоларинголог сталкивается с такими пациентами, очень часто с такими пациентами сталкиваются неврологи, ортодонты, сомнологи, и потом уже направляются к лору. Нередко пациент, приходя к лору, уже заранее где-то вычитал, какие операции проводятся и что он хочет отрезать себе язычок, чтобы добиться эффекта, как я раньше сказал. То есть, к сожалению, уровень информированности коллег крайне низкий в плане того, как сегодня лечит храп. Поэтому да, это весьма частая категория пациентов. Бывали ли настолько серьезные пациенты, требующие каких-то сложных хирургических вмешательств, комплексного лечения? Надо сказать, что если мы говорим о тяжелом храпе, то тяжелый храп не должен подвергаться хирургическому лечению, если мы имеем индекс массы тела, соответствующей третьей степени ожирения или второй степени ожирения, но параллельно с выраженными коморбидными состояниями, такие как сахарный диабет или случившийся инфаркт миокарда, то эти пациенты, они в принципе не должны оперироваться. То есть это та категория, которая не получит какого-либо профита от операции, и им в первую очередь следует проводить СИПАП-терапию. СИПАП-терапия в таких случаях все же первую скрипку играет.
Я знаю, что у коллег бывал опыт оперирования пациентов с очень выраженной степенью ожирения, и это были большие риски. Прежде всего, эти риски начинаются с анестезиологического пособия. Таких пациентов довольно сложно интубировать вследствие нарушения разгибания шеи и нахождения дыхательных путей. К счастью, пока это удавалось, но такие ситуации должны уходить в прошлое. Мы сегодня не должны брать пациентов с высокой степенью ожирения на операции, просто потому что мы должны быть абсолютно уверены в своем анестезиологе и эндоскопической службе, что если интубация не состоится, вы сможете провести коньюктомию. В борьбе за количеством операций коллеги, особенно молодые, эти риски не сопоставляют. И в Москве за последние лет 10, из того, что я слышал, были летальные исходы после операции у пациентов с ожирением. Еще пришел вопрос в чате от Марии Александровны. Она интересуется, какие методики фарингопластики вы применяете в своей практике. Дело в том, что методик фарингопластики существует довольно много, но ведущие из них несколько. Я не знаю, насколько называть это фарингопластикой. Но, например, тонзиллэктомия сама по себе является довольно уникальной операцией, которая, по сути, может вылечить от храпа полностью. Часто мы применяем комбинацию все же методик. Это расширяющая фарингопластика, которая сопровождается тонзиллэктомией, и передняя фарингопластика, которая прежде всего направлена на увеличение передне-заднего отдела дыхательных путей на уровне рота глотки и носа глотки. Надо сказать, что мне приходилось оперировать пациентов с так называемой гипертрофией язычной миндалины с помощью радиоволны. То есть это комбинация методик, я не могу выделить какую-то одну. Как правило, мы применяем все инструменты, кроме различных операций на надгортанике. Но даже если у пациента есть обструкция на уровне надгортаника, то есть гипофарингеальная обструкция, то решение вопроса в более верхних отделах дыхательных путей уменьшают физическое давление на надгортаник и тоже, тем не менее, позволяет уменьшить степень апноэ. Кроме всего прочего, опять же, мы помним о назальной обструкции. Это тоже один из методов терапии храпа, когда мы улучшаем носовое дыхание, тем самым позволяем воздуху создавать более повышенное давление в верхних отделах дыхательных путей. Вот два основных метода – это расширяющая фарингопластика, передняя фарингопластика, тонзиллэктомия, коагуляция язычной миндалины. Это, наверное, почти все, что может применять отоларинголог. Существует шовная методика, нерезекционная, но в России, по крайней мере, мне не удавалось обнаружить какие-то специальные устройства для такой хирургии. Это особый вид ниток, которые имеют насечки, барб-швы. Они применяются, насколько я знаю, очень часто в косметологии, пластической хирургии и в брюшной хирургии, да, эндоскопической. И, возможно, это лишь вопрос времени, когда они появятся уже в отоларингологии. Дальше Да, какие-то вопросы? Пока что еще вопросов не пришло. Я чуть-чуть коснусь того, что у нас нету, если вы позволите, если нас позволяет время. Да, конечно. Это то, что действительно не освещается. Когда мы говорим о апное сна, мы же чаще всего касаемся взрослых пациентов, правильно? И мы ненароком всегда забываем о том, что, вообще-то дети тоже страдают от апноэ сна. Порой не реже. Детское апноэ сна тесно связано с аденотензиллярной патологией, да, гипертрофией аденоидов, миндалин, нередко ожирением и часто, например, с челюстно-лицевыми аномалиями и синдромальными изменениями, как, например, синдром Дауна.
История в том, что оценка тяжести апноэ у детей и взрослых, она слегка отличается. У детей, к сожалению, мы редко можем провести полисомнографию или кардиореспираторный мониторинг, да? Но мы можем применять определенные подходы, касающиеся интервью родителей. И есть определенный опросник, который коррелирует с данными полисомнографии примерно на 80%, что является довольно высоким показателем. Плюс у детей степень тяжести апноэ сна рассчитывается немножко иначе. Если у взрослых мы допускаем в норме до 5 эпизодов апноэ во сне, да, то в час, то у детей не допускается в принципе ни один эпизод апноэ во сне. То есть, если у взрослых средняя апноэ сна может начинаться, условно говоря, от 15 до 30 эпизодов в час, то у детей это крайне выраженная степень уже апноэ. То проводить слип-эндоскопию, которая дальше может продолжиться непосредственно в хирургическое лечение. Да, то есть тоже такой хороший метод, который позволит снизить затраты пациента и время его. Вы проводите первым этапом слип-эндоскопию, и если вы заранее договорились с пациентом, что он вам доверяет, вы непосредственно сразу в этом же наркозе переходите на интубацию и на операцию, например, удаление аденоидов или небных миндалин, чему я, собственно, призываю такие методики, собственно, применять по возможности. Кроме того, важный аспект еще сообщу. Если у вашего пациента есть уже СИПАП-аппарат, попросите его в день операции взять его с собой в клинику. Поскольку если вы будете выводить такого пациента с выраженным апноэ, экстубировать его, вводить его из наркоза, ему понадобится этот СИПАП-аппарат. Он должен показать, как вам его включать, как его использовать в палате, наблюдение после операции. Тоже важный аспект. Кроме прочего, не забывайте, что есть дети с врожденными аномалиями челюстно-лицевой области, у которых, в принципе, склонность к апноэ. Это прежде всего пациенты с расщелинами губы и твердого неба, и пациенты с синдромом Дауна, у которых определенным образом располагается челюсть. И дети с выраженным гипотиреозом, которые имеют избыточную массу тела. Что касается операций у детей, это действительно не такое большое количество. Мы редко проводим фарингопластику у детей, но большой вопрос встает о том, удалять небные миндалины у детей или их подрезать. Тот вопрос, который стоит для меня тоже всегда. Западные источники говорят о том, что у детей примерно одинаковая эффективность тонзиллотомии наравне с тонзиллэктомией. От себя могу добавить, что я чаще, наверное, склоняюсь к тонзиллэктомии, поскольку вы точно нивелируете риск рецидива небных миндалин, их гипертрофии. Нередко мы видим пациентов после тонзиллэктомии с крайне увеличенными небными миндалинами или одной небной миндалиной. Тонзиллэктомия, наверное, в моей практике чаще используется, чем тонзиллотомия у детей, у которых есть подозрение на апноэ сна. Вадим Агаларович, а скажите, если пациенту требуется консультация смежных специалистов, таких как стоматолог, сомнолог, но, допустим, врач-сомнолог – это достаточно, как может показаться, редкая специализация, доступная пациентам не во всех регионах, может ли в этом случае врач-оториноларинголог расширить свою квалификацию в сторону сомнологии? Или же это не совсем... Вы имеете в виду взять, обучиться на сомнолога или взять на себя смелость? Практика. Я отоларингологов-сомнологов не видел, потому что сомнология – это пока что не сертифицированная специальность. У нас в стране нет медицины сна. То есть это невролог, который специализируется на сне,
но пока нет какой-то определенной аккредитации у этих, то есть у них нет сертификата какого-то, где написано, что он врач-сомнолог. Это невролог, прежде всего. Как и нету такого сертификата от неврологов, да, мы можем сами условно делиться, но по закону это не делится. Но, опять же, я думаю, что это дело ближайших лет, когда сомнология выльется в отдельную специальность с отдельной сертификацией. То есть это то, что действительно может случиться в ближайшие годы. Поправьте меня, если я не прав, если у меня устаревшие данные. Коллега нам решает. Насколько мне известно, это так. Как и мы, лор-врачи, да, делимся отдельно на ринохирургов, отохирургов, там, ларингохирургов и теперь вот сомнохирурги. Это специалисты, которые занимаются исключительно медициной сна, храпом и апноэ. Я ответил на ваш вопрос. Да, вполне. Думаю, что я больше со стороны пациента все-таки подвержена некоторым мифам относительно сна. И часто пациенты сталкиваются с недостатком информации о том, как что лечится. И, как вы уже упоминали, очень много здесь манипулятивных подходов, мало информированности пациентов. Да, поэтому очень важно, чтобы это развивалось действительно в ближайшие годы. К сожалению, да, и действительно, та самая тазилотомия, нередко запрос пациента в клинику состоит в том, что у вас проводится подмен анестезии, подрезание или удаление язычка. То есть правильный ответ в таком случае администратора колл-центра – это сказать, что не то, что не проводится, а то, что она не должна проводиться, это операция порой инвалидизирующая, опасная. И сегодня мы отошли от просто обычной резекции. Это точно не спасет от апноэ. Напомню коллегам, которые слушают нас сегодня, что пока что есть время у нас поотвечать на вопросы. Вы можете написать их в чате. Если вопросов нет, то, наверное, мы можем двигаться постепенно к завершению эфира. Мы обязательно сделаем пост, выложим запись, основные тезисы разберем в тексте. Также запись можно будет посмотреть в удобном формате на YouTube. Что еще Да, можно это вводная лекция, скажем так, она довольно базовая. Условно говоря, лет 5 назад, когда я стал молодым начинающим хирургом, я не владел вот той информацией, которую сейчас рассказал. То есть на тот момент в голове был сумбур о том, что такое храп, как его диагностируют, какие методы терапии. То есть следующие шаги – это все же углубление информации. И если мы будем развивать сообщество, то я думаю, что нужно подробнее останавливаться на хирургическом лечении храпа. Это действительно очень интересно, очень необычно и очень эффективно. Это то, что сегодня, можно сказать, что в тренде. Уверена, что такой запрос в нашей аудитории точно есть. Тогда действительно можно назвать этот эфир первой частью цикла храпа. И мы обязательно запланируем следующие мероприятия на эту тему. Мы в сообществе практики лор будем признательны, если вы поделитесь нашими материалами, нашими новостями со своими коллегами, кому тоже может быть интересно и полезно вступить в комьюнити лор-врачей. Хочется поблагодарить Рагима Агаларовича за содержательную, очень интересную лекцию, в которой действительно собран комплексно сложный, редкий материал. Подписывайтесь на социальные Спасибо за приглашение. Рагима Агаларовича. Мы всегда рады сотрудничеству. Спасибо. Спасибо вам за приглашение. Спасибо, что делаете такую работу, занимаетесь медицинским образованием. Это наша уже вторая встреча. Думаю, что сотрудничество продолжится.
том или ином формате не только что продолжится, надеюсь, она углубится и расширится до действительно внедрения различных образовательных курсов, возможно, уже не только в онлайн-формате, что удобно, да, но и в офлайн-формате с записью. Спасибо. Спасибо вам большое. Коллеги, если появятся вопросы после эфира, пишите в комментарии. Будем рады ответить. Спасибо, что Спасибо. слушали нас. Да, хорошего дня, всего доброго.